Всем привет! Сегодня мы с вами заменим оригинальный диск на MacBook Pro 13 2014 года на обычный SSD диск от Kingston с помощью вот такого вот переходничка от наших друзей китайцев. Сначала мы измерим скорость. Я покажу сейчас характеристики. Вот характеристики MacBook. Сейчас мы с помощью программы измерим скорость до замены и после замены. Показывает на запись 318, на чтение смотрим 600-700. Зафиксировали. Снимаем крышку. Но здесь есть болты немножко разные, отличаются. Поэтому, когда вы будете разбирать, смотрите, откуда какой болт, и слаживайте тогда примерно так же. Я уже его разбирал для чистки год назад. Мы сейчас посмотрим, сколько там скопилось пыли за это время. Использовался он в домашних условиях. Нигде пыли особо много не было. Так, эти два отсюда. Я вот так положу. Эти три отсюда. Так удобно, не перепутаешь. Эти два не короче, в принципе. Только эти два отличаются от остальных этих. Все, чтобы снять крышку, там есть защелки, поэтому надо очень аккуратно, чуть-чуть на себя вот так, чтобы не поломать. Это есть. Чуть-чуть вот так вот сейчас. Скользит, неудобно. Все, открыли, смотрим. Пыли, в принципе, немного. Вот что мы имеем. Вот он, наш SSD диск, который мы поменяем с помощью такого переходника, как объясняют китайцы, товарищи. Тут с 13 по 17 года подходит MacBook. Но для замены мы должны снять сначала, отключить батарею, клемму. Делайте это аккуратно, не металлическими предметами, потому как вы можете замкнуть. Все, сняли. Откручиваем SSD диск. Теперь снимаем жесткий диск. Не забываем, что батарея должна быть отключена. Желательно это делать в перчатках антистатических. Мы сделаем по старинке. Все, диск снят. Теперь берем наш переходник чудо и берем наш SSD, который мы купили. Я его уже открыл. Можно вставить сразу переходник до щелчка. Оп. Вот. Теперь вставляем вот сюда. Тоже там до щелчка должно. Оп, все. Болтик шел в наборе с китайским чудо-переходником. Мы этот болтик вкручиваем, прикручиваем SSD диск. Да. Все, теперь ставим на место аккумулятор. Аккуратно. Все. Одеваем. Не будем ее закручивать, просто ее так вот оденем. Переворачиваем наш компьютер. Открываем. Для того, чтобы его включить, мы должны воспользоваться флешкой загрузочной, которую вы предварительно должны были создать
на вашей macOS. Как это сделать, я сниму еще видео. Загрузочная флешка. Здесь у меня стоит Catalina. Для того, чтобы заработал диск, советуют, чтобы изначально, до того, как вы его сняли, вы должны поставить уже или Mojave, или Catalina. Все, воткнули флешку, включаем MacBook, зажимаем кнопку Options. Он просит выбрать сеть, ему все равно нужен интернет. Все, мы подключились к интернету. Теперь выбираем установку macOS Catalina. Ну, там стандартная процедура. Нас интересует установка macOS. Мы будем ставить начисто. То есть сначала запускаем дисковую утилиту. Он нам показывает, диск увидел, значит все отлично работает пока что. Вот он наш Kingston PSA 2000. Мы сейчас его отформатируем. Вот. Для этого стереть. Ну, назовем его macOS. Выбираем. Так, оставляем здесь без изменений. Стираем. Диск форматируется. Готово. Диск отформатирован. Установка macOS. Продолжить. Продолжить. Принять. Принять. Выбираем наш диск, видите, 250 гигабайт. Установка. Продолжить. Все. Началась установка. Вот мы вернулись после установки macOS. Я уже установил программу. Запускаем и сравниваем наши показатели до замены и после замены. Запускаем тест и смотрим. Ну вот уже видно разница на запись 900 с копейками. Смотрим на чтение. На чтение почти 1500, не почти, а 1500. Все. Меняйте свои SSD-шники старые, Apple-овские, на новые, любые. С помощью этого переходника у вас будут отличные показатели. Ставьте лайк, подписывайтесь. Всем пока, всем удачи.